Сколько было важным или, может быть, нужным забить гол именно в день рождения? Ну, всегда приятно забивать свой день рождения. Спасибо пацанам за то, что поддержали. Сначала было как бы тяжело, но потом мы собрались и хорошо закончили игру. Знал о том, что твоя шайба будет сотой? Нет, даже не догадывался. Перед игрой не смотрели статистику? Честно говоря, нет. Подарок от болельщиков получил. Насколько это приятно? Спасибо большое за подарок. Приятно очень. И хочу поблагодарить всех. И спасибо, главное, тренерскому штабу и команде за поддержку.